У нас отопление не было. Видите? Нет топки. Ага. Лепе, а топки нет. Это вы тут спите? Да. А не холодно типа, ночью? Вы нормально просто укрываетесь? Да, такие да. Все? а вот там душу, ну, душ. И, а сколько вы тут живете? Уже лет пять. И это муж у вас, да? Да. Mm. Ну, человек. Муж ага. ну, я не скажу. Ага. Это, а, это тортик. Да, это с магазина сельпо. Ага, это вы купили? Это нашли. Мы никогда не купляем. А, да. Списание выносит. За за сельпо? Нет, у сельпо выносит, человек покупает. Списание, нам выносит в ящик. Угу. Мы забираем. А, бесплатно. Да. Угу. А где вы моетесь, подскажите? Он у нас кабин. Покажет? Вон. Не. Пошли. Пошли. А вы пройдете Да, пройдем, здесь. Давайте Я, пройдем Я с тобой пройду. У вас нормальная? Да, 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 да. там ага. бочка. Ага, бочка. И вы наливаете туда и... горячую воду и моемся как бы Ага. Тут парилка получается. Реально? Да. Ага, бачу у вот, вас и... Зубопаста и мыло все тут есть. Да? Она хочет есть, не город, а хочет натурально. А да, я ей даю масло. Она, Она есть. Не надо, собака обязательно задних учков. Сколько тут гуляют собаки по костям? И именно сюда приходят, не хотят телячьего они грызут. Я же еврейка. Божий. Еврейка, да? Конечно. Больше народ. Бог охраняет меня. И за кого молюсь, всех буду хранить. О, вы же не сейчас. Не, не, не понимаешь. О, же друзья. Чтобы вас не забрали на войну. Дякую. Вас просто убьют. вам это не Ну, не треба, да. что нет. Дуже дякую Дай вам. вам життя.